Персик, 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 ты меня слышишь? Персик, Персик, ты меня слышишь? Ты чего делаешь? Персик. Ай, идиот. Лёвик, отдай каку. This is mine. No, it's mine. Excuse me, it's mine. You can't eat that. Уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного: покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Понимаешь? А ты мне опять со своими там это иди суетись дальше. Это твое распределение, это твой путь.
choice is yours.